Что того, что ты живешь в своей религии? Кого твоя религия накормила? Кого твоя религия одела? Кого она спасла? Никого она не спасла. Никого твоя религия не одела. Ты отравил десятки людей. Но у нас таких нет. Слава, Слава Богу! Нас верующие все! Аминь! Нас все горят! Все хотят служить И сестры, нам нужно продолжать идти. Аминь. Продолжать идти. Путь сложный, легкий, но его надо продолжать. И дьявол будет нас останавливать. Или возвращать нас в грех, или погружать нас вот в это религиозное состояние. Все, я уже не так танцую, уже не так молюсь, уже не так пою, жертву уже приношу, но то, что есть, то и, то и дам. Потому что, там, у меня, это, где там осталось, где, а где, где, кстати, там, знаешь, двадцатка вместе с чеком с АТБ, бросил в корзину. Это религия. Да. отношения с Богом это что-то особенное аминь. это то что вызывает у тебя трепет. аминь